Так, добрый день, с вами русский Майнкрафт. И сегодня я покажу, как сделать вот такой вот механизм. Вот такой вот небольшой каминчик. Удобный для дома. Вам понадобится огниво, железное прутье, любой блок, рычаг, красная пыль, красный факел, липкий поршень, раздатчик и адский камень. Берем, ставим камни, ну любой блок. Вот так. Тут ставим два раздатчика и ломаем под ними три блока. Ставим липкий поршень и адский камень. Можете закрыть вот так вот. Для красоты ставим сюда рычаг. Ваша карта не захватывает звук, чтобы проверить записывающее устройство. Хотите небольшой нюанс, но так. С помощью шрифта ставим красный факел. Ой, красную пыль, красный факел. И можете закрыть это все чем-то. Так, ну примерно так можете закрыть и в раздатчике вот положить огниво, ну, зажигалку. Нажимаете и все работаете, как вы видите. Все, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. С вами был Русский Майнкрафт. До свидания.